Прошло все. Мечтаю о дуэте. Прокатись со мной на Ты издеваешься? Зачем ты мне стучишь? У тебя же есть ключи. Ты о чем? Я у бабушки с мамой. Блин, а кто, значит, стучит в дверь? Я не знаю. Посмотри в глазок. Если что, закройся в комнате. Хорошо, сейчас посмотрю. Жду. Так там никого нету. В смысле? В прямом. Мне кто-то говорит, чтоб я открыла дверь. Не открывай. Что делать? Я не знаю. Оно выламывает дверь.